Уважаемые коллеги, уважаемые присутствующие, я взяла сегодня с собой Конституцию Украины. Я хочу сказать, что за 100 дней работы правительства и работы парламента наш основной закон, дорожная карта жизни каждого украинца, была нарушена более 50 раз. Более 50 раз нарушили Конституцию, в основном это статью 22 и статью 46. -ю то, что касается социальной защиты граждан нашей страны и сокращения прав и свобод украинцев. Сегодня депутаты оппозиционного блока и нефракционные депутаты подписали шестое обращение в Конституционный суд. И мы требуем, чтобы Конституционный суд ускорил рассмотрение наших обращений, которые мы давали с конца ноября месяца. Все эти обращения касаются нарушения Конституции в части сокращения социальных льгот. Сегодня мы обращаемся с тем, что необходимо срочно восстановить права работающих пенсионеров. Недопустимо, когда работающего пенсионера сегодня вынуждают писать заявление и уходить на пенсию потому что ему либо забирают вообще пенсию какого служащего, либо сокращают часть его пенсии. Недопустимо, когда сегодня налогообложили пенсии пенсионерам в нашей стране. Такое ноу-хау, такой опыт, который правительство проводит над пенсионерами в нашей стране, нет ни в одной цивилизованной стране мира. И что самое циничное, в вот налогообложение пенсии попали почти все ветераны Великой Отечественной войны. Попали чернобыльцы, шахтеры, химики, учителя, врачи. Мы считаем, так дальше дело обстоять не может. Поэтому сегодня мы передадим очередное обращение в Конституционный суд. Мы подписали обращение народных депутатов в главе Конституционного суда с предложением как можно быстрее рассмотреть нарушение Конституции, нарушение прав наших людей. Также мы обращаемся сегодня вместе с ветеранами, с лидерами всеукраинских общественных организаций, к председателю парламента, с тем, чтобы в этот год, в год 70-летия Великой Отечественной Победы, в год ветеранов Великой Отечественной войны в нашем парламенте провели слушание, провели урочистое заседание, куда пригласили бы тех героев, которые защитили нашу страну, и которые 70 лет назад подарили нам свободу и независимость и защитили всю Европу от нацизма и фашизма. Поэтому мы просим главу Верховной Рады, так как время остается очень мало, подготовить такое торжественное заседание и включить в повестку дня законопроекты, социальный пакет, который мы подали и зарегистрировали по социальной защите наших ветеранов. Сегодня ветеранов лишили права бесплатного проезда, бесплатного лечения. Сегодня у ветеранов Отечественной войны забирают часть пенсий, налогообложения. Сегодня, к сожалению, идет широкая дискуссия о том, а был ли День Победы. И хочу сказать, что да, этот праздник был, и мы будем делать все, чтобы этот праздник всегда остался в сердцах наших детей, и чтобы никому было не позволено переписывать историю нашей страны. И основа и фундамент любого сегодня решения ⁇ это защита социальных прав наших граждан, законных социальных прав, на которые имеют право наши люди. И мы со своей стороны сделаем все для этого. Я также хотела бы сказать несколько слов по поводу суда, который состоялся на прошлой неделе когда пенсионеры города донецка и города луганска выиграли суд у правительства мне конечно стыдно за то правительство которое судится со своими пенсионерами и со своими ветеранами люди выиграли первую инстанцию после этого правительство пошло подавать апелляцию. Люди выиграли и апелляционный суд и доказали, что сегодня правительство обязано восстановить выплаты пенсий, заработных плат, социальных пособий тем, кто проживает на неконтролируемой территории. И мы требуем, чтобы правительство выполнило решение апелляционного суда и была восстановлена справедливость в этом вопросе. Потому что мы часто с вами сегодня наблюдаем, как отдельные парламентарии рассказывают о любви к людям Востока как они заботятся и как они трепетно любят этих людей здесь, в здании парламента и на трибуне парламента. Но, к сожалению, палец за палец сегодня ни правительство, ни парламент не ударил для того, чтобы выплатить людям компенсации за разрушенные дома, чтобы выплатить людям пенсии и зарплаты, чтобы пересмотреть те нищенские пособия, которые они платят переселенцам, и убрать те дискриминационные сегодня нормы, по которым переселенцев пытаются приравнять заключенным. Поэтому оппозиционный блок поддерживал и дальше будет поддерживать и делать все для того, чтобы были восстановлены справедливые социальные права людей, которые проживают на неконтролируемой территории, мирных людей и тех, кто сегодня проживают как в Украине и в перечисленных статусу переселенцев. Спасибо. Добрый день, уважаемые журналисты. Добрый день, уважаемые журналисты. Дунаев Сергей, 107 округ, оппозиционный блок, Город Лисичанск, Попасная, Стаханов, Первомайск. Я хотел бы сказать вам, что сегодня правительство практически уничтожает регион своими действиями и не вкладывает в реальный сектор экономики, не направляет ресурсы, не создает программы. Обратите, пожалуйста, внимание, что делало правительство практически с 3 марта 2014 года. Первомайский механический завод, который работал на оборонный комплекс, практически был закрыт. И не было возможности вывозить оборудование и выполнять экспортные контракты, в том числе из с Российской Федерацией, по поставкам двигателей для военно-промышленного комплекса. То есть это уже шла тенденция к тому, чтобы сокращать рабочие места. Что происходит сегодня? У нас практически на территории 107 округа не работают предприятия. Представьте себе, единое промышленное производства стекольной отрасли, завод «Пролетарь», который в период с 22 июля 2014 года по 28 июля 2014 года имел колоссальные практически убытки и потери в своей производственной сфере. Завод был построен в апреле 2014 года и имел возможность порядка 1400 рабочих мест дополнительно создать в нашем регионе. К сожалению, был нанесен и авиаудар произошел, и артобстрел. Шли бои на данной территории и было кровопролитие. Очень много пострадало, в том числе и гражданских лиц. Инфраструктура, которая была, была восстановлена именно в 2014 году, начиная с августа месяца, и сейчас продолжается вестись восстановление инфраструктуры наших городов. Город Попасное. 40 двое суток практически люди находились в подвалах. В комнате 20 на 20. В одном углу рожает женщина, в другом углу лежит труп, который не могут забрать неделю. Вот вам отношение позиции правительства. И единственный выход сегодня всех воинствующих сторон – это сесть за стол переговоров, вести диалог. Нету другого Рычага и, не друг, и другого практически понимания решения проблемы, как мирный диалог. Минские соглашения должны выполняться. Должна восстанавливаться инфраструктура наших городов. Должны прекратиться боевые действия. Должна быть линия разграничения. И в конце концов должен обладать разум в парламенте. Я приглашаю всех депутатов коалиции 107 округ в район Луганской области. Говорят, что проводят комитеты. Так я вам хочу заявить, что на комитет выездные в городе Северодонецке депутатов от оппозиционного блока даже не пригласили. Я две недели находился там и приехал буквально позавчера. И вижу, что происходит. И когда, знаете, сажают сады Европы в городе Северодонецке, так, уважаемые дорогие депутаты с коалиции, возьмите возможность, у вас есть финансовые ресурсы, есть правительство, есть президент, Приедьте, пожалуйста, и восстановите всю инфраструктуру. Дайте возможность заводам жить. Дайте возможность таким предприятиям, как Азот, для, нашей, для нашего сельского хозяйства производить удобрения. Дайте возможность экспортировать свою продукцию. Еще раз хочу вам сказать, что заводы, которые имеют возможность восстанавливать нашу инфраструктуру в Луганской области и в целом в Украине, практически не защищены от посягательств, того же самого Европейского Союза, когда у нас введены пошлины на продукцию, поставку в страны Европы. И, к сожалению, мы не имеем сегодня возможности так с вами отгружать нашу продукцию, которая имеет возможность поставлять продукцию с Европы. Вот позиция, которая должна быть. И мы к правительству обращаемся, чтобы они поддерживали наши производственные мощности для того, чтобы были созданы наши рабочие места. Спасибо за внимание. Фактично, сьогодні соціальна політика держави руйнується. Соціальна політика діючого уряду є ніщо інше як геноцид проти власного народу. Тому опозиційний блок вимагає негайно розглянути в Верховній Раді соціальний пакет законопроєктів, який нами внесений, і зокрема зупинити. Підвищення тарифів, накласти мораторій на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, а також негайно розморозити пенсії і індексувати пенсії, мінімальну заробітну плату на рівень інфляції. Так само ми вимагаємо припинити антиукраїнську політику діючого уряду по відношенню до жителів Донбасу. Ніщим іншим як деукраїнізація Донбасу дії. І рішення нинішнього уряду назвати не можна. Опозиційний блок буде далі продовжувати і стояти на захисті інтересів українських громадян. Дякуємо. Брифінг завершуємо. Дякуємо.